Всем привет! Мы продолжаем серию видеороликов, посвященных обзорам масштабных моделей, выходивших в разнообразных журнальных сериях. Герой сегодняшнего видеоролика – американский пикап Chevrolet Silverado 1997 года выпуска. Эта машина вышла в рамках аргентинской журнальной серии «Незабываемые автомобили 80-х-90-х годов». Данная журнальная серия стартовала в Аргентине 18 февраля 2019 года, и первым автомобилем был Renault Fuego. Chevrolet Silverado вышел под номером 7, и журнальная серия на сегодняшний день насчитывает 60 выпусков. Она завершилась 17 июля 2021 года, и последней моделью стал Fiat Fiorino. И в данной журнальной серии попадаются такие автомобили, которые больше никем другим не выпускаются в 43-м масштабе. И по ряду причин я взял два пикапа в свою коллекцию. Одно — это то, что они больше не продублированы в 43-м масштабе, и другое — то, что в этой журнальной серии вполне хороший уровень проработки. Хотя стоит отметить, изначально я покупал 5 моделей, и 3 автомобиля вернул обратно в магазин, потому что у них были повреждения на лакокрасочном покрытии. Эта журнальная серия в Европе продается от 12 до 25 евро в зависимости от модели. И я в коллекцию также хочу докупить еще пару пикапов, но, к сожалению, сейчас их не встречаю в интернет-магазине. Если они попадутся, то, естественно, их приобрету и сделаю уже на эти модели отдельные видеообзоры. Я вам для сравнения приготовил еще пару пикапов, которые есть в моей коллекции. Один пикап из серии Chevrolet Collection и два пикапа марки Tarpan. Одна модель выходила в рамках проекта «Автолегенды СССР и соцстран», вторая из польской журнальной серии. И вы в комментариях можете написать, а какую журнальную серию сейчас собираете вы. Если посмотреть за последние десятилетия на различные партворки, то журнальной серии огромное количество. Конечно, отечественному собирателю больше запомнилась серия «Автолегенда СССР», «Автомобиль на службе», также наши грузовики, наши автобусы, и появляются каждый год новые выпуски. Я их случайно обнаруживаю в интернет-магазине, когда они уже завершаются, и тоже стараюсь вылавливать интересные модели в свою коллекцию. Давайте распакуем блистер, посмотрим на этот пикап поближе, и вы в комментариях можете написать, что вы думаете об аргентинской журнальной серии. Модель поставляется в довольно крупном блистере. Здесь нету дисплей-кейса, только подставка. На подставке указан прототип Chevrolet Silverado 1997 года. На задней стороне упаковки вы можете ознакомиться с различной информацией. Импортер. Также есть небольшой логотип, гласящий о том, что модель сделана по лицензии General Motors и изготовлена Premium Collectibles. И я где-то читал, что эти модели сделаны на пресс-формах XO Models, но в интерпретации XO такого Chevrolet Silverado пока что в продаже я не встречал. Хотя, зная XO, можно с уверенностью сказать, что если действительно эта модель на их пресс-форме, она может появиться и в более дорогостоящем исполнении. Хотя здесь особо нечего улучшать, в рамках журнального проекта модель получилась тоже вполне достойной. У нее очень симпатичный темно-синий цвет металлик. Правда, есть одна проблема: пластиковый кузов немножко отличается по тону от металлической кабины. Это частая проблема не только на журнальных моделях, потому что автомобили окрашивают неподготовленными, без грунтовки, и из-за этого получается вот такой оптический эффект. Черный неокрашенный салон. Вполне хорошее остекление, правда, стеклышки замазаны транспортировочным силиконом, и нужно будет после видеообзора аккуратно влажной тряпочкой с мылом протереть модель, чтобы убрать следы вот этого несчастного транспортировочного силикона. Что мне понравилось у этого автомобиля, это осветительная техника. Отсутствуют черные точки, очень хорошо сделаны поворотнички. Единственное, здесь бампера и решетка радиатора в черном цвете, и она красивее бы смотрелась в хромированном варианте, но опять же, скорее всего, сделали такой черный вариант в угоду упрощения и удешевления производства. Присутствуют регистрационные номерные знаки, также на заднем борту есть надпись Chevrolet, правда она сливается с темным цветом автомобиля. Задние фонари вполне симпатичны, есть
огни заднего хода, также обозначили поворотнички, установили запаску в кузов. Правда, запаска не очень хорошо выглядит из-за того, что она полностью пластиковая и состоит из двух частей, и как раз вы видите некрасивый шов на самом видном месте. Но опять же, можно при желании заменить запасное колесо на какое-то другое или попросту его демонтировать. Давайте открутим модель от подставки, посмотрим, как она сделана снизу, и тогда уже сравним с другими пикапами, которые есть в моей коллекции. Модель крепится при помощи двух шурупчиков под крестовую отвертку. Тоже хорошее решение. Обычно на продукции IXO подставки под треугольную отвертку, и не у всех людей есть специальная отверточка, чтобы открутить машину. Пластиковая нижняя часть, все очень условно изображено. Рама, карданный вал. Опять же указан прототип, масштаб 1 к 43. И не написано, где изготовлена эта модель, но скорее всего их делают в Китае. И можно попробовать открутить плашку, посмотреть поближе салон, если эта модель разберется. Потому что когда-то я откручивал другие пикапы, и там кабину что-то держало. Но здесь плашка выходит очень легко. Так выглядит салон. При желании его можно окрасить. Кузов закреплен при помощи двух шурупчиков. Откручивать сегодня его не стану. Давайте соберем автомобиль обратно. И также здесь отдельным элементом сделан глушитель. Его тоже при желании можно демонтировать и окрасить. А общий уровень проработки, на мой взгляд, чуть лучше, чем у журнальной серии «Автолегенды СССР», но опять же не стоит забывать, что это все же недорогой ценовой сегмент и встречается огромное количество брака. Покажу вам автомобиль из серии Chevrolet Collection, которая выходила в Бразилии. Здесь уже преимущество в том, что модель поставляется в дисплей-кейсе. И эти модели стоили чуть дешевле, чем аргентинская журнальная серия. И многие модели я взял в свою коллекцию ради упаковки. Тоже об этом говорил, когда делал видеообзоры на бразильскую журнальную серию. И вот такой пикап, который отлично будет смотреться на полке. Тоже можно его открутить от подставки. И что мне нравится у этого пикапа, так это наличие фаркопа. Не часто такой элемент встречается на моделях в 43-м масштабе. И фаркоп при желании можно демонтировать и поставить на другой автомобиль. И тоже, если присмотреться, видно, пластиковый кузов чуть-чуть отличается по тону от металлической кабины. Тоже вполне хорошо сделана светотехника, опять же заляпаны стекла силиконом. И здесь закрытый вариант кузова. Давайте уберем подставочки. И покажу вам два Тарпана. Одна машина из польской журнальной серии в желтом цвете. Довольно симпатичный пикап. Конечно, в плане дизайна он уступает бразильскому и аргентинскому варианту, но тем не менее машина, на мой взгляд, очень интересная. И здесь тент в виде отдельного элемента, но он несъемный. А на втором варианте тент снимается. Видимо, его просто не приклеили. И это машина из серии «Автолегенда СССР» из соцстран. Очень давно ее покупал в свою коллекцию и как-то давно делал на нее видеообзор. Единственное, здесь окрасил выхлопную систему и нарисовал оранжевым лаком поворотники. Они изначально были красные.
Вот такой симпатичный пикап. Пишите ваши комментарии, что вы думаете об аргентинской журнальной серии и в частности об Chevrolet Silverado 97 года выпуска. Если вам понравился данный видеоролик, не забывайте поддержать его лайком. Вступайте в мои группы в социальных сетях ВКонтакте и Фейсбуке, жмите на колокольчик, если вы не сделали этого раньше, и можете заглянуть на мой второй канал, там тоже выкладываются видеоролики на масштабные модели из моей коллекции. А на сегодня это все, до новых встреч. Пока.